Добрый день, уважаемые партнеры. Все знаете, что сейчас идет, в общем, атака вирусов. Все дети болеют. Школы у нас, некоторые классы перевели на онлайн-обучение. Естественно, дети заразились, затемпературили внуки. Что делаем? Вот такую пустую бутылочку от нашего Energy. Она была пустая у меня. Добавила сюда. Вот она уже готовая у меня. Пол колпачка перфекта, пол колпачка Vitality, пол колпачка Smartlux. И вот здесь у меня это вода. Видите, К написала я. Здесь один спрыск Palo Spring и пол колпачка вот этого разбавленного Palo Spring. Так. И спрыскиваем на горлышко или под язык каждые полчаса, час, ну, в общем, почаще. И даже на ночь под подушку. Спрыскиваем и в нос, если насморк, если нос заложен. И также почаще под язык и также на горлышко. Вообще за один день то дети поднимаются, проходят. Легко переносится и быстро восстанавливается. Быстро выздоравливает.